Решил сегодня записать видео для тех маклоев, у которых при заводке двигателя с электростартера появляются какие-либо стуки, шумы в двигателе. Или если заводить с кикстартера, он даже может бить в обратку. Причина во всем этом обгонная муфта, которая уже умирает. Вот она здесь стоит на роторе-генераторе. Здесь я уже поставил новую. Старая, в принципе, вот она. Ничем не видно, что она плохая, но признаки ее, если вот начинают шарики с нее высыпаться. Вот один выскочил, второй выскочил. В общем, если начинают высыпаться, то это значит, что ее пора менять. Если ее вовремя не поменять, то вот к чему это приводит. Шлицы стираются на стартере, на этих вот промежуточных шестернях шлицы тоже умирают. И потом ремонт становится гораздо дороже, чем просто заменить обгонную муфту. Заодно решил поменять цепь ГРМ, уже я ее поставил, которая у меня очень сильно растянулась, старая. Где-то год назад к натяжнику я добавил 6 миллиметров еще, потому что мне там вот в таком моменте оставалось вот здесь вот 1,5 миллиметра всего. Вот я, 6 миллиметров еще добавил к нему. И год еще поездил. И цепь у меня растянулась ГРМовская. Когда разбирал, мерил, осталось всего 3 миллиметра. Это получается за год она у меня на 4,5 миллиметра растянулась. Вот сейчас новую цепь поставил, натяжник у меня даже не влазит. Сейчас буду эти 6 миллиметров убирать, которые добавлял. Но я имею в виду, даже если сжать его до конца, все равно он не залазит до конца в двигатель.